Не знаю, как много выйдет этого влога, потому что записывал вчера довольно много. Я думаю, вчерашний день хватит на целый выпуск. А сегодняшний день я предлагаю начать как новый выпуск. Поедем кататься, поедем в окрестности, по местности, посмотрим, есть какое-то аббатство. Может, что-то еще интересное увидим. Мы сейчас вообще по карте находимся вот примерно вот здесь. И уже в этом радиусе будем что-то искать интересное для нас, интересное для вас. Поехали. Короче, нашли в интернете, вот едем сюда. Скала, Кашел. Какое-то аббатство, замок, непонятно что. И думаю, в этой области Кашел, посмотри, тут много каких-то мест. Это все одно. Замок, Святой Патрик, руины, скала, история. Да, я думаю, это то, что нам надо. Друзья, товарищи, добро пожаловать в город Кашел. Этот город, я знаю, не понаслышке, к нам в замок привозят сыр, который называется Cashel Blue, очень хороший, популярный, знаменитый сыр с плесенью. И вот именно вот отсюда, из этой местности. Считается одним из самых крутых сыров с плесенью ирландских. Из Уотерфорда вам привозят Уотерфорд Бла? Нет, у нас Бла нету в замке. Нет. Смотрите на это место, смотрите, как тут все выглядит круто. Замок прямо на горе, в центре города. На въезде в город была вывеска, написана «Город королей». Ну, неудивительно. Выглядит бомбезно. Сейчас пойдем туда. Ну и по возможности, конечно же, мы запустим дрон. Давай я тебя сфотографирую здесь, Ань. Иди сюда. Просто станешь на шпагат, сядешь и все. Кто они и что они? То есть это такие весельчаки, я так подразумеваю, те, кто веселил раньше. Все это королевский род. Ну да, Арлекину. Больше похоже на балеров. Ну это да, музыканты, певцы, танцоры, все вместе. Короче, этот entertainment, развлекательная программа. Простите, ничего не могу сказать, кто это. Если кто-то знает, что это за люди за моей спиной, напишите в комментариях. Такую фото сделать? Фото. Так сфотографировать, да? Очень смешно. Обхохочем. Сейчас все уже смеются, кто смотрит. Ну правда, люди, вам смешно? Они все ржут уже за экранами. Дайте сфоткаюсь. Да, ты был прав. Танцоры, актеры. Ну это так и выглядит. Один с бубном, балерина. Ну да, тут вся, в общем, развлекательная труппа. Тут так и написано. Танцоры, актеры, театрал. Все в одном куче. Ну, туристов, как обычно, много. Мы с Аней теперь начали посещать места, где много народу, места, которые популярны, места, которые вам нравятся, и места такие милые и красивые. Ну, посмотрите на это миленькое место. Ланч, суп. Идем к кофейку. Да. Ну, выглядит мило, реально, улочка даже такая, да? Я бы на этой улочке стул поставил и сидел, кофе пил каждый день. Гранис Kitchen. Бабушки на кухне. Улочка и правда красивая. Слушай, кофе стоит 2,50, капучино латте экспрессо 3 евро. Это очень недорого относительно таких мест. Потому что везде на бензоколонке по 3,50 заряжают. И вкусно, не то что в этой гостинице. Я так всегда хотела. Ты получила, что хотела. Поехали домой. Мне на гору надо. Да, я тоже хочу. Кофешоп, ну вот этот кофешоп, слушай, бизнес тут нереальный. Там очередь, и люди сюда целый день, я уверен, вот сколько туристы ходят до вечера. Там кофе просто, идет варка супы, кофе, пирожки, да, бельгийцы, немцы. Ну, впрочем, как и везде, это эти нации, бельгийцы, немцы, французы, да, они вот ездят прям по всему миру, путешествуют по всей Европе.
не заморачиваются. Да, люди уже возраста. Что, друзья, сейчас мы идем наверх, поднимемся и посмотрим, что же там. Конечно, вся эта красота, на самом деле, наблюдать красиво сбоку, со стороны, сверху, вот видеть все. А внутри, когда будешь просто ходить по, как будто обычный замок, обычное аббатство, в которых мы бывали уже много раз. Сверху будет видно. Да? Сейчас посмотрим. Народу не так много, не сказал бы, что прям супер много, как на этой горе не ведьм, где мы там были. А? Ну, где мы худики купили. А, Тара. Тара. Там гораздо больше было, прям загружено, заставлено. Здесь не так много, но тоже хватает. Я говорил, что народу немного. Пожалуйста. Беру свои слова обратно. Кстати, я думаю, что и здесь можно что-то прикупить и разыграть. Да? Какую-нибудь небольшую тарелочку там или, не знаю, колечко. Ничего я с бабушками не сделаю. Он находится в центре города. Ну, в центре города. Это вообще-то и был город раньше. Вокруг него все строилось. Поднялись мы буквально 10 метров и все, решили присесть. Вчерашняя вечеринка дает о себе знать. Аня вчера полностью по-трезвому провела рок-вечер. Я немножко выпил. Кофе, кстати, достойный. Ну что, двигаем дальше? Да. Вы с нами? Вы с нами? Пойдем. Не знаю, что-то. Просто кто вчера пил, я или ты? Ну, зато я Что ты? вытряхнулась вчера. Ну, вот вытряхнулась она. Последний заход 4,45. Все, пошли. В общем, если билеты дороже, чем это кофе, мы не идем, мы смотрим на него со стороны. Очередь нормальная. В общем, тут небольшая выставка. А сейчас пойдем на улицу туда. Королева Елизавета. В 11 году была здесь. Теперь вы знаете, как расписывается королева Елизавета. Можете подделать документы. Тут можно туры, можно вот экскурсия, но мы экскурсию не будем слушать. Просто погуляем. Хотели там покушать. А точно, да? Они все, видишь, законнекшены. Везде один коннекшн. Ага. Билет стоит 8 евро на человека, но можно заплатить по 11. И открывается, по-моему, вот эта вот башня, вот эта, которая другого. Да. Она открывается там раз в час, и можно ее посетить с экскурсией. Ну, мы как бы экскурсии нафиг нам не надо. Да. Мы просто погуляем, походим. Мы сами напридумаем. Вот посмотри, посуда какая была, видишь? Деревянная. Деревянная, кривая. Не, я имею в виду, что еще даже не могли нормально делать. Вся такая была. Деревянная посуда стоит очень дорого, кстати. Тарелки, смотрики. Да, согласен. Просто бум пластика, он уже проходит. Это было спасение, да, бум прошел, сейчас действительно катастрофа, пытаются этого уже избегать, не использовать. Но это было действительно открытием. Потом все поняли, что от него надо уметь избавляться правильно. Слишком много. Потолки вообще невысокие, да? Не скажешь, что мы в замке каком-то находимся. Но это такая подсобка, я так подразумеваю, рабочая. Не понял. Думаешь? Ну, маленькая тоже. А это выходит... Это типа квартира, что ли? Да, коммуналка. Крестов и могил много, это такой маленький городок. То есть это замок или аббатство? Я что-то не совсем понял. Ань. На территории которого находится монастырь. Ага, понял. То есть тут жили, умирали, рождались. И это был такой, так сказать, маленький город. Вокруг всего этого не было раньше.
Ну, мы, может, были какие-то лачуги небольшие, которых сейчас уже нету. А потом уже все отстроили вокруг него. Нам повезло сегодня с погодой. Приятно. Не холодно, не жарко. Вот прям ходишь, наслаждаешься. Кстати, можно дрон не запускать, вот, пожалуйста, панорама. Да, согласен. Пока я ждал билета в очереди, я немножечко информации получил про этот замок. Мне пришло все сверху. Сейчас я вам ее озвучу. Скала Кашел – одна из самых посещаемых достопримечательностей в Ирландии. Также известна как скала Святого Патрика. Еще это место называют Скалой Королей. Расположен древний кельтский собор в ирландском графстве Типперери. Замок, возведенный в IV веке, был монаршей резиденцией провинции Южной Ирландии. Через 100 лет в нем обосновался Святой Патрик. После нападения армии Кромвеля замковый комплекс стал символом стойкости и отваги ирландских жителей. На территории замка сохранились жилье, постройки, сооружения хозяйственного назначения и руины собора. Раньше здесь находился замок, который местные жители назвали Каменная крепость. Отсюда произошло название скалы. Спустя 15 лет скала и укрепленные сооружения захвачены высшим королем страны Байроном Бору. Через 13 лет именно в замке его короновали. История замка берет начало в IV веке до нашей эры. Представитель клана Конал Корк основал крепостное сооружение, которое стало королевской резиденцией ирландских правителей. В 450 году в ирландских краях появился Святой Патрик, обративший правящего монарха в христианство. В начале 12 столетия замок дарован церкви решением правящего короля. После этого он превратился в мощный, крупный религиозный центр. Позже на территории замкового комплекса построили часовню Кормака и установили крест Святого Патрика. К середине 12 века Кашел приобретает статус резиденции епископов. В середине 12 столетия неподалеку от замка начали возводить кафедральный собор. Строительные работы продолжались более 60 лет и были окончены в 1234 году. В середине 17 века вся территория Ирландии была охвачена военными действиями. Тогда скалу Кашел разрушили войска ирландского парламента. Вообще со скалой связано много мифов, но самый популярный повествует о появлении Святого Патрика. Во время религиозного обряда дьявол кружил над Ирландией, стараясь помешать обряду. Долетев до гор, он откусил большой камень и выплюнул его над местом, где проходило крещение. Так появилась скала Кашел. Ну что, как кто-то писал уже нам в комментариях однажды, ничего интересного, просто стены. Но здесь история, здесь надо ходить, смотреть. Да, кому-то это нравится, кому-то нравятся тусовки, кому-то нравятся вот такие вот места. Мне нравится, мне интересно. Красиво. Но мне больше, как я уже говорил Ане, мне больше нравится на это смотреть со стороны, вот сверху, с того же дрона, полностью все это в целом увидеть. Не то, что ходить внутри и разглядывать, а именно со стороны в целом, как это выглядит просто сказочно. Ты меня на вот туда снизу сфоткаешь? Давай. Кладбище, кладбище, кресты, кресты, камни, камни, птицы. Это для лыжников. Ну это, я так понимаю, склеп, да? Монастырь. По-моему, 12 века.
я думаю, что мы тут не будем ничего сегодня смотреть. Вот как-то так, друзья. Я больше вам показывать нечего. Тут надо все видеть своими глазами. Но походить, погулять интересно. Двигаемся. Дождь пока сильно не начался. Мы поедем в этот, который рядом находится. Уже там больше развалин. Сори. Ну что, раз уж мы тут, давайте зайдем в сувенирную лавку и, может, купим какой-нибудь очередной приз для розыгрыша. Там что-то продают. Если что-то интересное будет, тогда обязательно купим. Как для розыгрыша, друзья, как вы смотрите на такие вот розыгрыши? Можно вот на дверь, но я думаю, такие не всем нужны. А вот подкова на счастье ирландская, да? Да. Handcrafted Brass Collection, да? Мне кажется, подкова прикольная тема. Вешалка ирландская, ну тоже не то. Вот подкова, мне кажется, то, что надо. Чисто такая прям сувенирная тема. Либо, смотрите, для писем открывать. Как он правильно называется, ножичек такой. Лето в Ирландии. Лето в Ирландии. Дождь становится теплее. Ох, юморные люди. Вот, я же говорю, что когда сверху, это friendship, дружба. А когда снизу, любовь. То есть... А когда сбоку? Ну да, тут такие все, смотри, что это за... Немецкие. Да, немецкие постеры. Bombing around Island. Типа, смотри, автостопом ездят по Ирландии. Ну да, какие-то пошли, посмотри. Ну и вообще эксгибиционист. Фу, юмор ниже пояса, да. Это очень много здесь немцев, наверное, это для них предназначено. Попкорн. Покажи серебровый. Девочки. Всем привет, девочки. Я вам сейчас покажу. Доброе утро, девочки. Доброе утро, девочки. Девочки, ну я в голом поваре. Девочки, как я соскучилась. Доброе утро, девочки. Святой Патрик. Он прям очень маленький. Как-то даже, не знаю, его разыгрывать не хочется. Слишком он мал. Майку, что ли, еще раз? Мне кажется, кстати, одежда — это прикольная вещь. Вот, Rock of Cashel. Ань, мы не в музее, мы в магазине. Я нормальным голосом разговариваю. Че шептаться-то? Смотри. Вот, кстати, арфа ирландская. Тоже хорошая тема. Ну, наверное, не все ее заценят. Только ценители и любители. Вот худики, которые мы разыгрывали, они прикольные. Во, посмотри, очень крутая вещь. Ее берем. Ань, для писем. Из арфы ирландской. Вскрывать письма. Угу. Электронные. Вскрывать электронные письма. Слушай, а ты сегодня мочишь нормально коры. Не, давай берем ее. Тогда крест. Крест нет. Я не хочу крест. Мне кажется, крест не то. А где подкова? Это все... Хорошо, что все металлическое. Sorry about that. You have to slant it back or the weight comes to the All right, okay. I'm lucky it's all from metal. Yes, yeah. Do you have a... Sorry, where is that? This one, but bigger size. How you call this in English? Oh, that one. Jeez, I'm blind. Sorry. You have to make it. So somebody made this one. Oh, sorry. You're not the first one. Keep it up to bring in the look. Какую может подковку? Это еще интереснее. Да? Это подкова же, правильно тоже? Подкова с этим вот символом. Подкова с символом. Или обычную подкову? Какую, как считаете? Я думаю, давайте вот такую подкову берем и разыграем, да? Что написано? Friendship, love, loyalty. Дружба, любовь, лояльность. Толерантность. Толерантность. Так что будем разыгрывать это. С моими широкими плечами по таким маленьким магазинам опасно ходить. Все толкаю, все бросаю. Ну, что поделать. Ну, так что, друзья, купили мы эту подкову на счастье, на любовь, дружбу и удачу. Правила конкурса, розыгрыша сами знаете какие. Все как обычно. Ставите лайк этому видео, подписывайтесь на канал и оставляйте один любой комментарий. И мы его разыграем, и кому-то вам он прилетит. И обязательно оставьте открытый аккаунт свой ютубный, чтобы я мог видеть, что вы подписаны. Женщине, которая выиграла сумку, она не отозвалась. Поэтому, женщина, пожалуйста, отзовитесь. Иначе эта сумка пойдет кому-нибудь другому. Если не ошибаюсь, Царапкина, да? Итак, сколько же стоит парковочка? Insert ticket.
Пым-пым. Парковка 4,50. А? Орешки закладывать 50 евро. Нет, мы не будем по 50 евро закладывать. Но давай эту закопаем. Подкову. Только что платили за парковку и сломал свою любимую селфи-палку. Чуть не заплакал. Придется новую заказать. Блин, ну жалко, она правда мне очень нравилась. Хорошая Друзья, штука. скиньтесь ему на палку. Скиньтесь на палку. Это очень интересно звучит. Идем посмотрим здесь. О, блин, посмотри, какой гладкий, охренеть. Потрогай. Да, потрогай, я не ожидал даже. Ага, Так я ж говорю. Боже, какой Так я ж говорю, я начал трогать и прям Алёша. нереально гладкий. Кион, Том, Харри, Хейзл. Они все гладенькие, да? Этот аж блестит. Да, этот не очень гладкий. Классно, красиво сделано. Знаешь, что на что похоже? Если прицепить цепь, ручку, это будет оружие, знаешь, такое? Моргенштерн, по-моему, называется. Итак, друзья, мы находимся вот здесь. Ну, это старое, это точно старое аббатство. Давайте я вам расскажу, что же это на самом деле такое. Недалеко от Кашелской скалы, прямо на земледельческих полях, располагаются развалины уникального аббатства Хор. Оно имеет несколько особенностей, первая из которых – это ее архитектура. Для того времени готический архитектурный стиль был мало распространен в Ирландии. Норманы только начинали привносить его. Монастырь, возведенный в первой половине 13 столетия, имеет огромные размеры. Основателем аббатства Хор был орден бенедиктцев, самый влиятельный монашеский орден на всей территории Западной Европы. На протяжении многих сотен лет все западноевропейские католические монастыри следовали уставу ордена бенедиктцев. Даже в полуразрушенном состоянии можно заметить развалины крестообразной церкви, рядом с которой была построена капелла. В ней размещался алтарь. В 15 веке в центре монастырского комплекса построили колокольню, которая выполняла также и защитную функцию. Что стало причиной уменьшения монастыря в 15 веке, неизвестно до сей поры. В 1561 году королева Елизавета I приказала передать монастырский комплекс сэру Рэдклиффу. Еще одно очередное аббатство, которое мы покорили. Поставили галочку, и больше мы сюда не приедем.